Секреты крепкого здоровья. Здравствуйте, дорогие друзья! Зрители спрашивают, какие средства и меры помогут укрепить иммунитет, предотвратить заражение гриппом и быстрее справиться с вирусной инфекцией. Может ли простуда вызвать серьезные и опасные для жизни осложнения? В этом видео я подробно расскажу о профилактике и лечении гриппа, применении лекарственных препаратов, ингаляций, об ароматических маслах, лечебных настойках и лекарственных травах. Покажу на примере способы закалки и ингаляционные аппараты, ионизаторы, ультрафиолетовые лампы и упражнения, эффективно помогающие быстрому выздоровлению. На сегодняшний день знаменитыми учеными, микробиологами и медиками выявлено более 2000 разновидностей вирусов. Вирус по латыни обозначает слово «яд». Эти паразиты не способны размножаться вне клетки. Они ведут себя как частицы биополимеров. Умеют самособираться, как роботы-трансформеры в фантастических фильмах. Они способны поражать не только людей, но также растения, животных и бактерии. Вирусы распространяются самыми невероятными и изощренными способами, ища лазейки где только можно. Живущие в растениях передаются с помощью насекомых, питающихся травяными соками, цветочной пыльцой и нектаром. Живущие в животных вирусы переносятся кровососущими насекомыми, передаются при повреждениях, травмах, свирепых схватках со взаимными укусами. У людей вирусы передаются преимущественно воздушно-капельным путем, контактом через кожу, слюну, половым путем, а также при переливаниях крови. Во многих случаях вирусы могут не наносить вреда. В медицине это называют латентностью, находиться в скрытом, невидимом и нераспознаваемом состоянии, как подготовленные диверсанты, выжидающие команды сверху. Некоторые инфекции могут быть хроническими или пожизненными, когда вирус развивается, несмотря на защитные функции организма. Примером является герпес. А некоторые латентные виды даже способны приносить пользу. Иногда их присутствие вызывает иммунный ответ организма против болезнетворных микробов. Сейчас разрабатываются специфические вирусные препараты, способные поражать даже раковые клетки. Коварство вирусов гриппа в осложнениях, которые способны привести к пневмонию, миокардиту, судорожному синдрому и даже к летальному исходу. Агрессивный грипп нападает неожиданно и в считанные часы полностью захватывает организм человека, безжалостно бросает его в лихорадочное состояние и озноб, вызывает резкое повышение температуры, ломоту костей во всем теле, головные и мышечные боли. Вирус блокирует нос, обкладывает краснотой и отечностью горло, бьет по глазам, поражая слизистую оболочку и повышая чувствительность к свету. Приводит к увеличению лимфатических узлов, пробирается в грудную клетку, образуя воспалительные процессы в дыхательных органах. Буквально сбивает больного человека с ног сильнейшим общим недомоганием и слабостью. Наиболее зловещая активная фаза гриппа приходится на 3-5 день заболевания и зависит от индивидуальной крепкости иммунитета человека. Затем инфекция ослабевает, а организм постепенно идет к выздоровлению примерно на 8-10 день. Есть люди, которые почти не болеют. Подавляющее большинство таких розовощеких здоровячков ведет спартанский образ жизни. Они много времени двигаются на свежем воздухе, разогреваясь от интенсивной физической деятельности. При этом обильно потеют, а с потом выводят из организма скопившиеся токсины и шлаки, отравляющие органы. Они постоянно закаляются, обмываясь холодной водой, питаются здоровой, полезной пищей и всегда оптимистично настроены на любые жизненные изменения. Следуя их примеру, наши профилактические меры обязательно должны быть похожими и включать в себя основные правила, такие как частое пребывание на свежем воздухе с физической нагрузкой, быстрая ходьба в школу, институт, на работу и назад домой, по возможности избегая общественного транспорта, работа на улице, в саду, занятия спортом, пробежки и прогулки в парках, игры во дворах. Поможет благоразумное использование медицинской марлевой маски
или шарфах, прикрывающих рот и нос, особенно при посещении многолюдных мест и в поездках на общественном транспорте. Важно соблюдение гигиены, после улицы и транспорта мытье рук, лица и носа. Необходимо принудительное промывание системы организма повышенным количеством выпиваемой жидкости, водой, свежими соками, горячими чаями из лекарственных трав и компотами. Полезно каждый день питаться горячим, душистым куриным бульонами с пряностями и кусочками бараньей или куриной печени. Супы хорошо усваиваются и разогревают кровь. Очень полезно ежедневное употребление продуктов, укрепляющих иммунитет: чеснока, лука, яблок, апельсин, моркови, бананов, сырых яиц и квашеной капусты, а также прием пробиотиков для лучшей работы кишечника. Дома и на работе чаще нужно дезинфицировать и проветривать воздух, избегая сквозняка. Можно положить на радиатор блюдце с водой, накапать туда противовирусные, антибактериальные, ароматические эфирные масла эвкалипта, пихты, сосны и чайного дерева и оставить испаряться. Можно смочить бумажную салфетку или ватку 5 каплями масла и оставить на радиаторе. Запах будет приятный, освежающий, оздоравливающий, как будто на природе в сосновом бору. Надо одеваться так, чтобы чувствовать всегда тепло и уютно. Если телу не тепло, но нормально, тогда может случиться непредвиденное переохлаждение от резкой перемены погоды. А инфекция только этого и поджидает, чтобы застать врасплох и поживиться за счет нашей беззаботности. Большинство простуд случается от переохлаждения. Необходимо любить и ценить свое здоровье больше, чем мнение других людей и незнакомцев о своей внешности. Не нужно ради желания им нравиться легкими нарядами наносить ущерб своему здоровью, семье и работе в случае болезни. Обычный путь проникновения инфекции в организм происходит через дыхательные органы и глаза. Вирусы, попадая на слизистую оболочку глаз, со стекающей слизной жидкостью, проходят по каналам в нос, затем пробираются в дыхательные органы. Уже далее распространяются, просачиваются в сердце и в остальные органы, вызывая опасные осложнения. Чтобы остановить инфекцию, можно носить защитные очки, чтобы выглядеть умнее. Тогда инфекция побоится залазить в глаза, а ее путь будет перекрыт плотным барьером стекла. К тому же глазам будет теплее в ветреную холодную погоду. Желательно надевать шапочку и перчатки, чтобы собирать микробов с разных дверных ручек и поручней на ткань, а не на кожу. Тогда не придется дотрагиваться зараженными руками лишний раз до легко уязвимых носа и глаз, а также до волос, на которых оседают вирусы при кашле окружающих. Перед выходом из дома можно нанести на лицо, вокруг глаз, носа и внутри ноздрей оксалиновую мазь. Замечено, что она губительно действует на вирусы и приостанавливает инфекцию. Необходимо заблаговременно позаботиться и вылечить хронические очаги воспалений – танзелит, кариес зубов, ринит, гайморит и другие. Если ребенок часто болеет, его нужно проверить на наличие глистов, которые также снижают иммунитет. Сделать для этого нужно 3-разовый анализ кала для верности. Несмотря ни на какие жизненные испытания, надо постараться сохранять оптимизм, позитивное отношение к жизни и избегать ссор. Для укрепления нервной системы всегда бывают полезны молитва, медитация, занятия йогой, мысленное и вслух повторение положительных настроев и аффирмаций. Все они отлично работают на оздоровление организма. Хорошо бы регулярно делать разогревающую зарядку, а после упражнений обмываться холодной водой или обтираться холодным мокрым полотенцем, стоя в тазике с холодной водой, по 3 минуты. Вот, сегодня день начался с дождя. Погодка такая теплая, 12 градусов. Вот. Самая отличная погода. Вот отсюда возьмем воду дождевую. И отличная погода для закаливания. Вот так. Водички набрали.
бодрящий действует. Вот так вот. Зарядочка на целый день в бодром состоянии. Так как раз будет делаться. Сложились. Медицинские исследования доказали, что иммунитет снижается от частого мытья тела шампунями и мылом, которыми смываются собственные защитные антимикробные жиры. Ученые рекомендуют и взрослым, и детям мыться моющими средствами не более 1-2 раз в неделю. Голову всегда надо мыть перед сном. Если мыть ее утром перед выходом на работу, тогда будут болеть плечи, шея, голова, появится насморк, гайморит, проблемы с глазами, и это очень навредит иммунитету. Никому это не нужно. Если научиться регулярно промывать водой нос, не будет насморка. Для этого можно просто втягивать воду с ладони ноздрями попеременно, как будто пить воду носом. Брать воду в ладошку и с ладошки втягивать носом. Попеременно закрывая одну ноздрю сначала, потом вторую. Вот. Вода уже прошла внутрь, в глотку. Вот так же еще проглотили. И теперь другую сторону. Вот так попили воду. Нос уже будет на полдня чистый, открытый, и дышаться будет легко. Или воспользоваться любой спринцовкой или пластиковой бутылкой с узким отвором. Детей также надо постепенно приучать к закаливанию в игровой форме, обязательно все показывая и делая вместе с энтузиазмом, улыбкой и радостью на личном примере. Весной, летом и осенью наслаждаться даром общения с природой, ходить босиком по дорогам и по траве, заземляясь и успокаиваясь. Нужно знать четкие меры первостепенных действий в случае заболевания. Если инфекция уже взяла свой оборот, нарушает обычную жизнь, не дает заниматься привычными делами и развлечениями. Необходимо иметь наглядный, конкретный партизанский план боевых действий против болезни. Если такой план борьбы будет всегда под рукой, тогда, следуя его четким указаниям, победа и выздоровление будут успешными и скорыми. При лечении гриппа, чтобы сразу хорошо начать борьбу, помогут следующие меры. Незамедлительный прием ремонтадина. Однако важно не забывать, что препарат эффективен только в первые 2 дня болезни. Затем он становится бесполезным, пустой тратой времени, денег и надежды. Очень хорошо уничтожает вирусные и бактериальные очаги воспалений спиртовая настойка прополиса. Ее принимают утром после завтрака, после обеда и перед сном по пол чайной ложки на язык, размешивая во рту. Держать лекарство нужно не глотая в течение 15 минут, чтобы это мощное средство впиталось в слизистую оболочку и капилляры, а по кровеносным сосудам достигло глубоких тканей носоглотки, горла и бронхов, где оно уничтожит скрывающихся и выжидающих удобного момента злосчастных паразитов. Обязательно нужно бороться с инфекцией, пробирающейся и попавшей внутрь дыхательных путей.
Нельзя давать ей закрепиться, образовав легких зловещий рассадник. Для этого необходимо проводить паровые ингаляции эфирными маслами эвкалипта, пихты, сосны, чайного дерева, ромашки или можжевельника с добавлением спиртового раствора прополиса или настойки из чистотела. Для этого нужно взять 3 капли любого эфирного масла и 5 капель прополиса или чистотела и добавить все в 1 литр кипятка. Накрывшись покрывалом или используя другие методы ингаляторы, подышать над паром 20 минут. Повторить процедуру 2-3 раза в день. Также помогает справляться с сухим кашлем и заложенным носом картофель в мундирах. Еще полезно подышать над бутербродом с натертым чесноком, который потом скушать. Можно использовать промышленный ингалятор и небулайзер. Можно пользоваться такими ингаляторами. Вот, к примеру, ингалятор Махольда. Состоит из стеклянной колбы, в которую заливается эфирное масло, и вдыхается воздух через это масло, обволакивая слизистую оболочку горла, бронхов, легких и одновременно уничтожая инфекцию. Также есть насадка для вдыхания носом. Очень хороший ингалятор, его советуют и астматикам, и страдающим частыми простудными заболеваниями. Так что советую приобрести. Это вот обыкновенный ингалятор. Постоянно разогревается. Сюда отвары или настойки, или эфирные масла вместе с водой добавляются. Вода нагревается постоянно, пары испаряются. Можно использовать такой ингалятор. Но здесь вот небулайзер, Амрон. Вот так вот. Также заливается сюда масло, уровень или лекарство. Проходит воздух через него. И дышим. Дышим в течение 20 минут, получаса. Кто как чувствует себя, чтобы было комфортно. Для защиты организма очень эффективно действует побуждение к работе лимфатических узлов. Для этого перед отходом ко сну надо натирать лимфоузлы шеи, груди, подмышек и паха маслом из виноградных косточек вместе с бальзамом, звездочкой, тигровым или другими разогревающими мазями. Нужно следить за постоянным поддержанием в помещении 50% влажности воздуха. Тогда микробы не смогут летать везде, а прилипнут к частичкам пара и осядут на поверхностях. Для этого пульверизатором или увлажнителем воздуха вокруг распыляют воду с содержанием ароматных масел, эвкалипта, пихты, сосны или чайного дерева, или уксуса. На 1 литр воды берут 7 капель масла или 1 столовую ложку уксуса и хорошенько взбалтывают перед увлажнением. Пригодится ежедневная влажная уборка для дезинфицирования и удаления осевших агентов. Помогает выздоровлению прогревание ног перед сном в горячей воде с горчицей и нагревание тела грелками. Чем выше поднимется температура тела, тем больше инфекции погибнет. Если высокая температура тяжело переносится, можно ее понизить обтираниями тела теплой водой. На 1 литр воды добавляют 2 ложки уксуса или сок половины лимона. Хорошо улучшит состояние здоровья постоянное потребление большого количества жидкости для вывода из организма токсинов. Каждые
1,5 часа нужно выпивать кружку теплого чая с различными травами: малиной, смородиной, ромашкой, липой, шалфеем, чистотелом, сафорой японской, шиповником. А перед сном кружку горячего молока со сливочным маслом и по пол чайной ложки соды и меда. Можно было бы использовать в помещении ионизатор и ультрафиолетовую лампу. Это ионизаторы. Ионизатор и одновременно очиститель воздуха. И также вот здесь вентилятор и для ароматерапии препарат. Также можно масло пихты, чайного дерева, сосны, эвкалипта. Все это можно здесь использовать. Ионизатор и для воды, и для воздуха. С установкой времени. Вот, можно воду ионизировать тоже. Ультрафиолетовая лампа для животных. Для животных и для пресмыкающих. Вот используют в ветеринарии. Также тут тоже она будет полезной, если иметь ее у себя дома. Также такие лампы вот, для домашнего пользования. Или такие вот. Но это уже профессиональная лампа. Профессиональная для лечения кожных заболеваний. Или такая вот еще. Кварцевая лампа. Тоже очень хорошо обеззараживает воздух. При сильном насморке хорошо помогает закапывание в нос сока каланхоя. Для этого выжимают чесноковыжималкой половину листика этого цветка и добавляют 2/3 части воды. К примеру, к 3 каплям сока добавляют 6 капель воды, перемешивают и закапывают нос. Буквально сразу же больной начинает усиленно чихать, автоматически продувая носовые пазухи, очищая слизистую оболочку и избавляясь от инфекции. Для облегчения дыхания и лечения заложенного горла можно делать специальное, очень эффективное упражнение. Обхватить большим и указательным пальцем подбородок и, надавливая на всю поверхность обхвата, медленно протягивать и выдавливать инфекционную застойную кровь из отекших тканей горла. Доводя до конца, до груди. Этим создается хороший отток, промывание миндалин, шейных лимфоузлов и приток клеткам свежей крови с антителами, лекарствами, питательными веществами, а также горлу поможет еще одно упражнение. Вытягивать язык, тянуть его к подбородку и задержать на 10 секунд. В течение 2 минут сделать 10-12 раз. Таким образом очищаются лакуны миндалин. Для улучшения отделения флегмы и избавления от собирающихся внутри легких мокрот и облегчения кашля благоприятно действует похлопывание спины. Поколачивание себя веником, полотенцем или специальной колотушкой очень полезны для легких мышечных тканей, сосудов, нервов и психики. Хорошее похлопывание по спине, ребрам, помогает выделению, отходу мокроты, улучшает кровообращение, очищает капилляры, кровеносные сосуды, хорошо действует на нервную систему, на психику, улучшает самочувствие.
Так, или таким массажером, чем угодно. Хоть скалкой, хоть поварешкой, хоть полотенцем, веником. Все, что под руку попадет. Во время болезни нужно отказаться от тяжелой, мясной, жирной, жареной, острой и сладкой пищи, чтобы не перегружать лишний раз печень, желудок, почки и не загущать кровь. Если после гриппа случилось осложнение, нужно сдать анализы, выявить природу инфекции, она может быть вызвана бактериями. Тогда точно определить штамм паразита и только после такого достоверного обследования принимать специальный антибиотик, а не наугад, как делается в большинстве случаев. Можно в десятки раз усилить воздействие любого лекарства. Поможет настройка сознания, вера в положительный результат, нацеленность на обязательное выздоровление. Человек может приказать себе не болеть и не заболеет, пока есть сильная мотивация оставаться здоровым. Закаливание дается легко, если изобрести себе какое-нибудь хорошее убеждение, переходящее в благоприятную примету. К примеру, подумать, если я погуляю полчаса на свежем воздухе, сделаю зарядку или обмоюсь холодной водой, тогда мне повезет в осуществлении таких-то и таких дел, планов и желаний. Но если не повезло в задуманном, нужно оправдать ситуацию и успокоить себя, сказав, значит, еще совсем мало потрудился, не заработал на награду, или пока еще не пришло время. Или обернуть ситуацию на другую сторону, сказав себе, с незаслуженным получением награды меня могли поджидать серьезные проблемы в будущем. А вездесущий ангел-хранитель предусмотрительно оберегает меня от опасных последствий. Остается снова прилежно далее закаляться и терпеливо ожидать исполнения желаний, заодно укрепляя свою защитную систему. Принимая противовирусные модуляторы, стимуляторы и другие препараты, нужно помнить, что они не убивают вирус, они только способны как бы включить аварийную сигнализацию тревоги нашей иммунной системы, как при пожаре пробудить силы всей нашей собственной защиты, которая, мобилизуясь, сможет быстрее справиться с вторжением паразитов, останавливая распространение вируса. Стимуляторы действуют наподобие энергетических напитков или алкоголя, повышающих временную работоспособность, но за которую позже приходится расплачиваться апатией, слабостью и усталостью. Таким же образом, иммуномодуляторы могут нанести большой вред и ущерб организму при частом и длительном употреблении. То, что помогает одному человеку, может навредить другому, вызвать побочную аллергическую реакцию, отторжение препарата и ухудшение самочувствия. В любой ситуации желательно прислушиваться к своей интуиции, тогда эффект выздоровления будет намного выше. Как видим, грипп можно довольно успешно предотвратить, быстро преодолеть и излечиться полностью, применяя объемный комбинированный подход. Выполняя эти рекомендации, ваш иммунитет укрепится, организм подготовится к любым простудным, вирусным и бактериальным инфекциям, вы будете уверенно и прекрасно себя чувствовать весь осенне-зимний период. Спасибо за внимание. Берегите свое здоровье, прощайте обиды, и тогда ваша жизнь будет легкой, радостной и счастливой. Если вам понравилось видео, нажмите ниже экрана на значок руки с пальцем вверх I like this. Так вы поспособствуете продвижению видео, а в результате поможете людям заметить этот фильм, своевременно исцелиться и даже спасти чью-то жизнь. Подписывайтесь на мой канал, и вы будете первыми зрителями, кто получит новые фильмы. Вы узнаете много интересных и полезных секретов крепкого здоровья. Перешлите это видео своим друзьям, родителям и знакомым для их же блага. Благородные поступки улучшают судьбу. До скорой встречи!